Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я готовлю необыкновенно вкусный, очень насыщенный во вкусе торт «Караван». Торт шоколадный, с необыкновенно вкусным кремом, со вкусом знаменитого мороженого Малага. Отличительной особенностью этого мороженого является то, что в него добавляется изюм, выдержанный в роме, и в этом креме мы также будем в начинку добавлять изюм. 200 грамм изюма, 50 миллилитров рома, либо же коньяка можете брать. Отставляю для пропитывания на несколько часов, можете на ночь его вот так замочить. И приготовлю заварную основу для крема. 750 миллилитров молока довожу до кипения. 200 грамм сахара, 16 грамм ванильного сахара, 80 грамм кукурузного крахмала. Все перемешиваю. Добавляю туда 250 мл холодного молока. Также перемешиваю. 4 яйца беру. Вы можете желтки только брать, если у вас остаются желтки. В этом знаменитом мороженом Малага, оно вообще желтого такого цвета идет, с насыщенным ромовым вкусом. И много яиц туда добавляется. Поэтому беру 4 яйца в крем. В закипающее молоко вливаю тонкой струйкой всю яичную смесь и довожу сейчас на умеренном огне при непрерывном помешивании до кипения. Когда пойдут первые пузыри, провариваю примерно еще 30 секунд и снимаю с огня. Переливаю в емкость, где будет остывать заварная основа, до комнатной температуры. Накрываю эту смесь пищевой пленкой в контакт, чтобы она не заветривалась. И приготовлю корж. 300 грамм муки, 80 грамм какао-порошка. Какао-порошок у меня не алкализованный. И 6 грамм пищевой соды. Именно я здесь не разрыхлитель использую, а пищевую соду. Перемешала все, отставляю в сторону. 4 яйца среднего размера, щепотка соли, 16 грамм ванильного сахара или ванильный экстракт можете использовать. Разбиваю сейчас просто яйца в меланж. И добавляю туда 340 грамм сахара. Взбиваю примерно 5 минут всю эту массу. Больше взбивать нет смысла. Добавляю туда 120 грамм растительного масла без запаха, 240 миллилитров молока комнатной температуры. Все просто перемешиваю. Просеиваю туда сейчас всю сухую смесь. Замешивать также все это буду миксером. Духовка у меня уже разогрета на 150 градусов Цельсия. Выпекать будем на такой низкой достаточно температуре. Сейчас также перемешиваю все это миксером. Ничего здесь лопаткой перемешивать не нужно. «200 мл кипятка добавляю туда и все сразу перемешиваю. И добавляю туда 1 столовую ложку уксуса, 5-9% можно уксус брать. Уксус добавляю в самом конце, чтобы было как можно меньше этих пузырей. Вот такое жидкое тесто получается. Форма здесь у меня прямоугольная, 28 на 18 сантиметров. Выпекать буду в заранее разогретой духовке при температуре 150 градусов Цельсия на режиме вверх-вниз без конвекции. Духовку во время выпекания не открываем. Готовность проверяем деревянной шпажкой. Она должна выходить из коржа сухая и чистая. Корж у меня испекся. Как только я могу дотрагиваться до формы, я сразу же извлекаю корж из формы. Он очень влажный, шоколад на кипятке. Такой пропитанный сразу получается корж, очень самодостаточный во вкусе. Его можно подавать просто как самостоятельный десерт. Разрезаю сейчас на 4 тонких коржа. Корж у меня не отдыхал. И сразу вот так идеально он нарезается. Тонкопористая структура. Очень влажный, очень насыщенный во вкусе получается. Идеально подходит для этого торта. Если вы захотите приготовить маленький тортик, примерно 18-20 сантиметров в диаметре,
вам следует взять всех продуктов, которые указаны будут под видео в инфобоксе, в 2 раза меньше. Именно на круглую форму 18-20 см в диаметре. Если вы новичок, возможно, вам не удастся разрезать вот так идеально ровно на 4 коржа этот бисквит шоколадный, тогда можете разрезать его на 3 коржа. Бисквит у меня, в принципе, здесь остыл практически до комнатной температуры. Вы смотрите, если вы сомневаетесь, вы можете дать ему отдохнуть, чтобы вам удобнее было нарезать его. Вот этот верхний корж я буду использовать в качестве дна у торта. Сейчас весь изюм я сливаю на сито. Он уже очень хорошо у меня пропитался, чтобы лишняя влага вся полностью вышла у меня из изюма. Она нам не нужна будет в креме. Итак, завершаем приготовление крема. 360 грамм размягченного сливочного масла я взбиваю примерно 3 минуты до побеления и пышности. И сейчас по 2 столовые ложки я добавляю туда всю заварную основу и прорабатываю все это миксером недолго. Главное, чтобы температура и масла, и заварной основы не была ниже, чем 25 градусов Цельсия. Лучше всего 25-27 градусов Цельсия, чтобы крем не расслаивался. И взбить хорошо нужно масло сливочное. Вот такой пышный крем у меня получается. И я сразу начинаю сборку торта. Все количество крема я примерно поделила на 5 частей. На каждый слой я наношу по одной части крема, и наверх на украшение мне понадобится 5-я часть крема. Если вы новичок, и если вы хотите, чтобы ровно у вас все смотрелось в начинке, лучше поделить его на весах. Разравниваю. Крем очень простой в работе, из самых доступных продуктов. Посыпаю здесь изюмом. Изюм разделяю также на 3 равные части, чтобы в 3 прослойках был изюм. Как я уже сказала, у кого остаются желтки, здесь вместо яиц даже лучше использовать желтки для этого именно торта. Цвет тогда будет более насыщенный у крема и вкус тоже. Какие эластичные коржи, их видно. То есть коржи абсолютно не требуют пропитки. Они очень влажные, очень самодостаточные здесь эти коржи. Если вы хотите приготовить этот вкуснейший торт, но без алкоголя, вы можете вместо рома использовать ромовый ароматизатор, взять также 50 мл воды, добавить туда ромовый ароматизатор и замочить также изюм. Можете просто с изюмом делать, но в этом торте должна быть, конечно же, алкогольная нотка. Но можно также и безалкогольно его сделать, с ароматизатором рома. Коржи очень влажные здесь. Если вы хотите сделать его вот мокрым, уже бывают такие торты, в которых аж мокрые коржи, тогда можете пропитывать. Но я не пропитываю. Пропитается и от крема, и очень влажные сами по себе коржи. Вы видите, как я их беру в руки, какие они эластичные, какие они нежные. Накрываю тем коржом, который был у нас дном при выпекании. Выравниваю сразу. Как вы видите, я не ставлю даже его в кондитерскую форму, чтобы он зафиксировался. Он уже стабильный. 4-й частью крема я накрываю верхний корж. Торт рассчитан минимум на 20 порций, то есть торт большой. Из 5-й части крема я делаю вот такие капли. Делаются они очень просто. Если у вас нет кондитерского мешка, вместо кондитерского мешка вы можете использовать пакет для заморозки продуктов. Лучше, конечно, использовать кондитерский мешок. Сейчас они везде продаются. Посыпаю здесь какао-порошком. Какао у меня не алкализованный порошок. От 20 до 40 грамм здесь может уйти какао-порошка. Это смотря как вы будете посыпать. Сначала посыпаю сверху. Даю полностью стабилизироваться торту в холодильнике. Часа 3 для этого понадобится. И потом, когда уже крем полностью зафиксируется, я посыплю боковины торта. А сейчас пока только верх. Можете потом все посыпать, в принципе. Убираю в холодильник примерно на 3-4 часа. После того, как я его достала из холодильника, я посыпала боковины. Просто держу его под наклоном и также посыпаю какао. Конечно, нужно будет потом убрать после этого всего, но это того стоит. Этому торту после нарезания можно дать минут 20-30 постоять без холодильника. Он будет еще нежнее. Итак, вот такой шикарный разрез у торта получается. Торт вкуснейший. Торт, конечно, для взрослых, но он очень вкусный, насыщенный. Именно со вкусом знаменитого мороженого Малага. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным.
Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.